Привет, дорогие друзья, вы на канале Недик. В сегодняшнем выпуске я собираюсь немножко построить зубилом. У меня вот такой вот дом получается. Я здесь прямо из блоков, смотрите, какие штуки повырезал. Повырезал даже вот эту обрамление на окна, в общем, для дверей. Просто поставил деревянные блоки и зубилом вырезал вот такие вот непонятные структуры. В общем, не знаю, как-то оно смотрится, мне кажется, немножко необычно. А я, в общем, что хочу сделать в сегодняшнем выпуске. У меня вот здесь стоит как бы кровать, смотрите, и она как-то стоит не совсем так, как мне хотелось бы. Я вот подумал, почему бы мне этот матрас как-то не перенести и не поставить, например, внутрь стены, вот сюда. И попытаюсь, естественно, все это дело как-нибудь вырезать и оформить красиво, наподобие вот этого камина. Посмотрите, как у меня здесь сделана труба. То есть из камня вырезан небольшой кусочек, но я сделаю еще и обрамление камина. Возможно, здесь даже поставлю какую-либо решетку, и мы проверим, интересно мне даже, будет возможность ли сквозь блок, который я прорежу, как-нибудь ложить дрова. Это реально интересно. Ну что ж, ребята, вот пойду я, наверное, возьму свой инструмент. Кирка мне сейчас пригодится для того, чтобы проделать здесь все-таки отверстие. И попробую прям внутрь стены вот сюда вставить кровать. Я думаю, на 2 блока будет достаточно. Так, кровать. Хорошо. Матрас, вернее, даже, а не кровать. Наверное, блок поднять надо. Вот таким образом я поставлю, в принципе, сюда кровать. И сделаю, может быть, какую-то лесенку сюда наверх. Или, возможно, можно было сделать ее еще выше. И даже если и не выше, то мне в любом случае не помешает убрать сверху еще 2 блока. И попробую сделать следующее. У меня, в общем, вот здесь стоят блоки. Я их поставлю на редактирование и прорежу, скорее всего, туда небольшую ячейку. Так, и я вот думаю, что вот такой глубины будет, в принципе, достаточно, чтобы у меня здесь было немножко больше пространства, потому что слишком уж близко блоки к матрасу находятся. В принципе, нормалек. Вот так будет, да. И то же самое сделаю с этой стороны. Опа. Все, уже будет смотреться куда лучше, чем просто впритык стены к самой кровати. Даже не к кровати, а к матрасу. Отлично. Смотрится вроде получше теперь. Так, сколько мне там осталось убрать блоков? У нас... В конце видео я вставлю вставку, как я вырезал вот эти вот деревянные штуки на окнах. Если вам интересно, можете за этим процессом понаблюдать в конце ролика. Я, в общем, это делал и без озвучки записывал, поэтому я, возможно, поставлю все в ускоренном режиме, как я по-быстренькому все это дело построил. Ну что ж, у меня есть вот такие еще черные блоки. Я хочу сделать следующее. Смотрите, у меня здесь будет находиться костер. То есть я хочу поставить вот сюда вот эти черные блоки таким же цветом, как и пол. То есть их сейчас с помощью зубила срежу и попытаюсь что-нибудь придумать и сделать красивое с камином. Реально сделать какую-нибудь решетку. Так, ух ты, я, кажется, случайно там что-то удалил. За пределами вот этой стенки. Ну что ж, начало положено, и я, в принципе, все это сделал потоньше. Так, вот сюда квадратик добавлю, потом дальше вырежу так, как мне надо. И, наверное, сделать все это нужно потоньше. Вот как-то так. Да, вот это точно и однозначно нужно убрать. Теперь давайте прорежем отверстие для самого камина. Только вот редактирование мне нужно выбрать и поставить немножко меньше блок. Кстати, мне кажется, что сама стенка как-то слишком толстая, что ли. Давайте вырежем еще и сделаем немножко тоньше. Я думаю, будет смотреться куда веселее, если убрать еще вот эту толщину. Так, и как-то не особо здесь видно. Возможно, факел поставить. Как-то немножко, вот, если честно, пасмурно. Не помешало бы мне настроить, наверное, все-таки гамму, может, гамма-коррекцию поставить выше. Свечение окружающей среды давайте я подниму обратно. Так, не сказал бы, что намного все стало ярче. Просто у нас на улице как бы погода такая пасмурная. Я смотрю, солнце у нас еще, наверное, только вылазит, поднимается. И как бы да, сейчас утро, я только встал с кровати. Поэтому, в принципе, вот такой у нас вид. Ну,
мы продолжим. Я думаю, это не помешает нам сделать красивое обрамление камина. Так. Все, отлично. У нас теперь получилось все, на мой взгляд, интересно. Так, сейчас посмотрим, что у нас там. Так, и можно заметить, у меня уже есть какая-то, в принципе, дырка. Так, можно сделать как-то вот так, возможно. Давайте посмотрим, что получается. И позже уже отредактировать еще что-нибудь. Так, возможно, мне нужно было сделать еще какую-то решетку, но я могу выбрать еще блок меньше. И, например, что мы попытаемся соорудить. Например, вот такую вот штуку. Так, раз, два, три. Можно, в принципе, эту стенку сделать еще тоньше. И я вот смотрю, мне кажется, вот это тоже нужно убрать. Как-то слишком сильно оно выпирает, на мой взгляд. Да, вот это будет лишнее. Здесь давайте все доделаем. Возможно, вот этот верхний блок я также уберу. И я проголодался. Нужно, наверное, все-таки сейчас по-быстренькому мне перекусить. У меня здесь прям отмечен большой блок. Так, я просто не выбрал зубило. Ну что ж, здесь. Что мне сделать здесь? Возможно, мне сделать конкретно вот такую штуку. Пускай оно будет сквозным. То есть эти отверстия. Так, другое дело. Возможно, здесь сделать какую-нибудь решетку, например. Какую? Давайте попробуем вот так все это дело провернуть. Чтобы мы могли немножко наблюдать за дымом. Как у нас прям горит там дым. Пускай как-то у нас будет это немножко дело просвечено. Возможно, даже будет отсюда выходить какой-либо свет. Ну что ж, в принципе, что-то уже начинает получаться. Смотрите, в принципе, я вырубил вот здесь прям дырку. Мне интересен следующий момент. Могу ли я через эту дырку ложить дрова и как бы распаливать огонь? Ведь по сути здесь стоит блок, который я отредактировал. И возможно у нас в игре будет какой-то недочет, и я не смогу положить дрова. Давайте это дело проверим. Ну что ж, попробуем положить траву и распалить костер. О! Через дырку все ложится просто замечательно. Так, значит, нужно по-быстренькому нарубить дров, и я буду прям это все дело вырезать, когда у нас горит огонь. Я думаю, будет даже интереснее немножко. У нас освещение будет все как надо. Так, дрова, топор. Делаем дрова с одного стака. Сколько у нас получится? 64 штучки, 2 стака дров. В принципе, нормально. Так. И заодно сложу куда-нибудь, наверное, вот сюда. Пускай у нас здесь стопочкой сложены будут дрова. Ребята, кто зашел на видео и, в принципе, первый раз не знает об этой игре, то игра просто супер. Это не Майнкрафт, это отдельная игра, в которой намного больше возможностей, чем Майнкрафт. Поэтому, ребятки, качайте, устанавливайте, очень интересная игра. Ну а мы продолжим. Выбираем... да. Что продолжим? Давайте уже заложим сюда дров. Так, дров заложили. И распалим все это дело. Пусть у нас горит огонь. Заодно посмотрим, как оно смотрится в камине в этом. Как огонь смотрится. В принципе, огонь смотрится классно. Честно, классно. Мне это дело нравится. Так, ну а мы продолжим вырезать. Вот здесь можно сделать еще тоньше. Как-то так. У нас получилось такое небольшое скругление. Блин, классно получается, ребята. Вы представляете, сколько здесь всего можно делать и строить. Так, вот эту штуку, возможно, еще тоже уберу. Так, неплохо, неплохо. Здесь можно тоже все убрать потоньше, сделать как-то. Наверное, вот так. Здесь можно квадратик убрать. Здесь решетку можно тоже сделать тоньше. Я думаю, вот так будет смотреться получше.
Возможно, вот эту толщину оставить, а здесь ее убрать. Блин, классно смотрится на самом деле, прикольно. Так, и прямо вот здесь по кругу сделаю выемку. Будет у нас такое более рельефное изображение всей этой штуки. И смотреться будет интереснее, мне кажется. Давайте попробуем. Так. Блин, классно получается. Неплохо, неплохо. Вот здесь снизу также можно убрать немножко. И вот здесь по одному кусочку. Ну что ж, на мой взгляд, получилось в принципе немножко необычно. И я думаю, что для начала пойдет. И смотрится нормально. Лучше, чем костер у нас находится посреди комнаты. И реально у нас какая-никакая получилась решетка. Причем сделано даже очень быстро. Можно, ребята, на самом деле из блока что угодно вырезать. Стул, например, стол. Я пока даже не знаю, что я буду делать, но в дальнейшем что-нибудь вырежу. Так, а вот тут здесь может не убирать? Так, ладно, уберу. Даже не здесь, а вот здесь и вдоль стены самой тоже. А возможно, даже вот до сюда уберу. Как-то так. Пускай будет. И пока что вроде бы все нормально. Что я еще хочу попытаться сделать? Такая вот подставка под кровать, чтобы легче и удобнее было спать. Можно еще сделать вот так вот этот уголок убрать. Будет смотреться еще более необычно. Такое место для кровати неплохое, в принципе, получилось у нас. Да, вот это зубило в игре, ребят, это что-то. Это реально что-то. Вот это все можно строить, ну блин, ну это круто. Так, и поверху сделаю такую же выемку. У нас получаются конкретно такие 3D модели неплохие. Вы видели, прям через эти дырки, которые ты вырезаешь, можно ходить, можно распалить огонь. То есть все это вообще без каких-либо проблем делается. Любую штуку можно оформить как угодно красиво. Я, наверное, вот эти верхние еще блоки потом снесу и сделаю также из черного камня. Будет смотреться еще круче. Так, ну и такая кровать получилась. Давайте я, наверное, пока что посплю. Надеюсь, что я сейчас проснусь и уже будет утро. И еще кое-что я хотел попытаться сделать. Вот и утро наступило. Раннее утро. У нас еще солнце не поднялось. В общем, я здесь, наверное, в 5 утра проснулся. Огонь уже... огонь у нас еще даже горит. Ничего себе, 2 бревна осталось. Ну и правильно, пускай пока что горит. Возможно, даже сюда подкинуть еще немножко дров. Так, я что-то не то сделал. Так, дровишек подбросили. Все у нас идет по плану пока что. И я хотел, ребята, вот смотрите, у меня есть вот такой вот вход в подвал. И вот мне не нравится, как оно здесь все сделано. Вы представляете, да, даже в Майнкрафте уже нельзя сделать вот это перила такой толщиной. А здесь мне не нравится, что оно даже такой толщиной, я хочу его сделать еще круче. Что я буду делать? Так, возьму, наверное, зубило и сделаю его тоньше. То есть слишком узкий уж вход, мне кажется. Поэтому я возьму и уберу еще один слой. То есть я могу любую стенку сделать любой толщиной. Вы представляете вообще это? Какая мне не понравилась стена, беру и делаю ее тоньше. И расширяю, делаю вход лучше, больше, шире. Блин, это реально классно. Так, делаю до конца. Смотрите, у меня уже проход увеличился. И это не то, чтобы всего лишь виртуально. А на самом деле я даже по краю, смотрите, по этому краю могу ходить. Блин, ну это круто. Так, и здесь делаю, как полагается для перил, вот такие дырки. Уже у нас не просто какая-то стенка стоит, уже у нас какой-то приобрело эта штука вид. Блин, ну это классно. Это реально классно. Посмотрите, это реально получились настоящие перила. И их вообще можно будет сделать еще даже по-другому. Например, попробую вот таким образом
убрать еще блоки. И у нас оно получится еще более тонкое, красивое. Так, что у нас такая пасмурная погода? Сегодня у нас какая-то погода вообще негде, не солнечная. Так себе, можно сказать. Ну, ничего страшного. У нас, возможно, даже уже начинается осень, ребят. Потому что, посмотрите, трава становится вот такой вот, какой-то желтой. У нас все начинает желтеть. Возможно, скоро начнется зима. У меня еды ничего нету. Построил, ребят, вот такой вот заборчик, смотрите. И у меня здесь была яма. Сюда упала коза, козел, и я еще детеныша загнал. Построил участок, сделал выход из этой ямы, они сюда зашли. В общем, у меня здесь все как надо было. И я что-то меня приспичило поставить сюда ведро воды. Я поставил, думаю, ну пускай для красивее, да, типа у меня здесь пасутся и ведро воды стоит. Они запрыгнули на ведро воды и вообще убежали отсюда. Теперь я увидел, что курица сюда зашла и закрыл, пускай хоть одна курица там пока что бегает. Как-то так у меня получилось. Куриц у меня немного, и я что-то яиц там вообще никаких пока не вижу. В Майнкрафт так уже там яйцо хоть одно довалялось, а то, не знаю, может это петух? Пока не понял еще. Ну, да и ладно, что я попробую еще сделать? Ну, в принципе, уже так неплохо получается. Давайте, может, я вот думаю, попробовать сделать что-нибудь с окном. И если, в принципе, полки здесь все равно как-то не особо смотрятся, давайте я возьму и сделаю какие-нибудь обрамления окон. Только я не хочу сюда уже добавлять ничего, а из самого вот этого камня. Сделал вазон, нашел какие-то цветы, цветочный горшок, нашел цветы незабудка и попробовал посадить. Хоп, посадилось, все как надо. Здесь посадил ландыши, и он реально желтый. А желтый он, ребята, из-за того, что уже осень, и он как-то у меня плохо растет. Возьму зубило, посмотрите, я прям, когда его сделал, я все время что-то здесь пытался высекать. То есть остановиться не мог. Давайте попробую взять, допустим, вот эти блоки и как-то вот так попробовать вокруг окна выбрать эту территорию. Посмотрим, как оно будет смотреться. Возможно, потом еще уберу немножко меньше. Так. Мне кажется, будет уже не так смотреться, а лучше. Ну да, это реально смотрится уже круче. Блин, мне начинает нравиться. Так. А если взять еще, допустим, меньше, и вот этот угол убрать, возможно, будет еще интереснее. Так. Класс. Не, это классно. Так, вот здесь тоже уберу. У нас еще стало интереснее все. Так, так, так. Вы представьте, из этого дома, то есть, если по сути выложить просто гору блоков, такую квадратную, взять вот это зубило, и ты можешь вообще вырезать там, я не знаю, комнаты как угодно. То есть там вообще все полностью будет вырезано. Но это интересно, очень даже интересно. Так, выберу, и, наверное, с этим окошком я сделаю то же самое. Так, уберу поначалу вот таким образом. И, кстати, вот у меня сверху здесь есть стена. И если я здесь начну убирать, у меня как-то будет оно немножко не так смотреться. Возможно, нужно что-то здесь еще придумать. Возможно, убрать какой-то слой вот этой стены. Ну да, просто можно сделать вот так и все. Блин, ребята, классно. Посмотрите, какие получились окна. Просто супер. И даже если мы не делаем двойную толстую стену, мы можем просто поставить блоки вот сюда к окну и вырезать из них, сделать какой-либо подоконник. Это реально просто обалденно.
то есть что здесь можно творить и вырезать. Так. Ну, пока что как-то так у меня здесь все получается. Вот я смотрю, у меня здесь торчит этот блок, и как-то он просто стоит, какой-то блок камня, вот не особо интересно он выглядит. Давайте я с него тоже что-нибудь сделаю. Допустим, уберу вот этот слой, потом, допустим, уберу вот здесь. И у нас уже что-то получается интересное ступенькой. Уберу теперь вот здесь по краям. Смотрите, как выходит. Неплохо. Так. Такое ощущение, что так все задумано. У нас получается прикольно. Если выберу еще меньше пиксель, то можно сделать еще вот здесь прям по кругу ступеньку. Давайте тоже так же сделаю. У нас полка получится тоньше, интереснее. И все будет вписываться. Такое ощущение, что теперь все прям создано специально для того, чтобы стоять здесь. Совсем другой вид. Даже вот там можно еще сделать одну ступеньку. Блин, ну это классно. Даже ни горшок нам ничего не мешает вырубать. Скульптуры. Блин, обалденно. Здесь еще можно сделать ступеньку. Супер, просто супер, получается все круто. Я вот думаю, как мне в принципе строить этот дом. Я, наверное, буду делать его еще выше, и он вверху будет шире. Как это все будет смотреться? Пока что понятия не имею. Возможно, сделаю площадку большую наверху, и здесь поставлю еще какие-то колонны, которые будут типа удерживать всю эту конструкцию, а здесь будет внутри просто дом. Ну, без понятия, что у меня получится с этого. Возможно, что-то и некрасивое. Надеюсь, все будет красиво и интересно. Так, ну, дизайн, в принципе, изменился неплохо. Мне нужно бы повесить куда-нибудь еще полки. Сюда неохота вешать, все-таки как-то оно над столом слишком уж торчит. Так, вот, кстати, полки удобно можно ставить прямо внутрь блока. Это что касается того, насколько круче делать все-таки двойные стены. Если мы делаем двойные стены, мы некоторые предметы можем прятать вглубь стены. И даже если вот эти верхние блоки убрать, то у нас, ну, как бы расширяется немножко наше помещение. Хотя можно было просто и так шире сделать, без вот этих блоков, и оно тоже места хватало бы. Ну, все же нравятся больше двойные стены. Можно реально химичить. Вот такое что-то в виде камина, в виде квадрата, кровати. И, допустим, подоконники у нас тогда реально получаются. И их можно даже как-то вытесать еще, реально сделать, чтобы у нас были как настоящий подоконник, например. На этом, ребята, я буду прощаться с вами. Ставьте лайк, кому понравилось. Также подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. А также устанавливайте данную игру, она очень интересная. На этом все и всем пока.